Привет, тигренок! Что ты здесь делаешь? Ну, ты рисуешь. Привет, Натали! Да, я рисую. Я хочу нарисовать цветочек. А какой цветочек хочешь ты нарисовать? Хочешь, я тебе помогу. Хочу! Он называется? Эм, как же он называется? я забыл. Роза? Нет, не Роза. М он такой... Ну, какой Какого цвета этот цветочек? А -а -а, красного, красного. М а -а -а, может, это тюльпан? О, да, это тюльпан, тюльпан, ура! Подул ветер и улетели наши фломастеры. Ну давай, я тебе сейчас помогу. Давай вместе нарисуем цветочек. Давай, бери в лапку фломастер. Вот. Мы сейчас будем рисовать. Это у нас стебелечек. Давай возьмем другой фломастер. Вот, давай. вот. смотри, какой стебелечек у нас получается. Сейчас мы нарисуем листики. Ну, вот такие лепесточки у него. Так, а теперь нарисуем сам цветочек. Вот так! Вот такой наш тюльпанчик. Ух ты, какой красивый тюльпанчик! О! Тигренок, а я кое-что придумала. Что, что? ты придумала? Что? Тигренок, а хочешь я тебе покажу настоящий тик Тигренок, закрывай глаза, сейчас будет сюрприз только не подсматривай. А теперь один, два, открывай. Ух ты, какие тюльпанчики красивые. Я так рада. О, как они пахнут. Натали, понюхай. Хорошо. Правда красиво. До новых встреч! На канале Пирамидка ТВ. Пока-пока!